Главная ошибка в сантехнике, о которой жалеют после ремонта, это экономия на системе защиты от протечек. Многие думают, да зачем, у меня же все качественно. Но вот реальность. Ты сделал дорогой ремонт, поставил крутую сантехнику, потом бац, и у тебя лопается вот такой шланг гибкой подводки. И пока тебя нет дома, вода льется часами. И потом испорченные полы, стены, потолки и дорогой ремонт соседям. Средний ущерб от протечки 200 тысяч рублей. А система защиты от протечек стоит всего лишь 20 тысяч рублей. Как говорится, окупится при первой протечке. Как работает эта система? На датчик попадает вода, сигнал от которого идет в этот блок, а от блока сигнал идет в привод, который перекрывает воду в квартире. И все, готово. Потопа нет, нервы и деньги спасены.